сегодня я хотел бы рассказать, тем более есть категория людей, которая постоянно интересуется моей жизнью. Постоянно интересуются моей жизнью. Когда они не знают, что было, как было, они домысливают. И иногда ты про себя слышишь какие-то истории, которые тебя просто веселят. Мне совсем недавно рассказывали историю, почему я ушел из той церкви, в которой я 15 лет был. И это было из уст людей, которые вообще к моей жизни отношения никакого не имели, но история совершенно правдоподобная, совершенно глупая. Потому что все было иначе, все было по-другому. Поэтому я так понял, что истории залетают, истории важны, и истории проясняют. Аминь. Вам интересно услышать историю о том, как Бог со мной вот через эти 4 инструмента говорил по поводу одной и той же вещи на протяжении долгого времени. Я очень простой человек. Я не какой-то великий служитель, потому что на фоне великих служителей я просто пацаненок, вчерашний, оперившийся. Такой же, как и мы все. Мы сегодня чему-то учимся, мы сегодня все пытаемся как-то познать Бога, как-то Бога пережить. Мы все одинаковые, практически на одном уровне. Даже? И иногда, когда люди слушают проповеди, они думают, ну вот, конечно, ты проповедник, конечно, ты там вот то, ты сё, поэтому у тебя вот как-то особенно, а у меня вот, не так. Я хотел бы сегодня рассказать совершенно простые вещи из жизни простого парня по имени Денис Швидко, чтобы ты понял, что Бог точно так же и в твоей жизни будет говорить и через Слово Божие, и через Дух Святой, и через разных людей, и через дары Духа Святого обязательно, потому что это Его план для всех. Когда я покаялся, знаете, видите ли, я на протяжении последнего времени, когда дело касается важных вещей, обучать, например, молодежь, я говорю постоянно о том, что есть 4 вещи, как минимум, в нашей жизни. Помогите мне, молодые люди. 4 вещи, где я должен четко узнать для себя от Бога, иметь слово и узнать волю от Бога. Помните 4 вещи, о которых мы постоянно на молодежке, мне кажется, я из года в год трындю одно и то же. Есть 4 сферы нашей жизни, где я должен получить четкое слово от Бога и стоять на этом слове. Помогите мне. Где жить? Но на самом деле даже нигде жить самый главный вопрос. С кем жить? То есть вторая половина. Это важный выбор в моей жизни, потому что от второй половины зависит вся моя судьба. Можешь на это аминь сказать? Поэтому не торопись. Когда видишь красотку, не торопись, когда видишь красавца накачанного, не торопись западать на него. Будь уверен, что это Божий человек, а не из преисподней, пришедший в твою жизнь. Потому что есть подосланные врагом люди, которые испоганят тебе жизнь. Поэтому для тебя важно решить, с кем жить. Это с Богом вопрос надо решить. Лучше помучайся. Короче говоря, проведи время в постах, проведи время в поисках Бога. Лучше всем задавай этот нелепый вопрос, а правильно ли, что я с этим человеком строю отношения. Лучше для себя выясни волю Бога, прежде чем ты сделаешь какое-то важное решение в своей жизни, чем потом всю свою жизнь страдать. Аминь. Второе. Где жить? Где жить? В городе. Братан откровения принял, в городе жить. Я отчасти соглашусь. Лучше в городе, наверное, жить. Горячая вода есть. Выключили, да, горячую воду? Завтра. Уже нас сравняли. Где жить? Сегодня есть модные места, где живут все. Хотят, во всяком случае, жить все. Был момент однажды, когда мы, я помню, приехали в Каракол, и все нас спрашивали, вы откуда приехали? Мы из Бишкека. Откуда? Вы что, пустоголовые, ненормальные? Все из Каракола хотят уехать жить в Бишкек. Все из Каракола хотят переехать в Алмату. Все из Каракола хотят куда-то уехать. У нас есть тенденции. Например, был момент, когда все хотели в Россию переехать, потому что там вау. Сейчас в России непонятка происходит и такое, знаете, потерянное состояние. А куда ехать-то теперь? Америка!
Америка, мать родная, земля обетованная. Америка. Есть вещи, о которых люди потом жалеют очень сильно, кусают локти, потому что они сделали необдуманное решение, сорвались с места, куда-то убежали, потому что все туда бежали. И потом человек страдает в том месте, потому что он понимает, он сделал что-то неправильное в своей жизни. Третья сфера, где тебе надо работать, твоя профессиональная деятельность. Но я разговаривал с молодыми людьми, потому что это люди, у которых терзание души, они не знают, куда пойти учиться, не знают, на что посвятить свою жизнь. И важно с Богом решить этот вопрос. И понимать от Бога, что я в правильном направлении двигаюсь, я в правильном направлении развиваюсь. Сегодня модно быть тиктокером, модно быть блогером, но это важно от Бога получить слово. Насмотримся тиктокеров, блогеров, у которых миллионы долларов просто из ниоткуда капают, а потом им раз и монетизацию на ютубе обрубили, и все. И блогер-бедолага не знает, как ему жить дальше. Но это я так отговариваю от того, чтобы вы блогерами становились. Четвертая вещь – это где тебе служить. Потому что Бог нас так создал для второй половины, создал для определенного места, создал для определенного труда. И мы в теле Христа сегодня должны занять какое-то свое место, свое место ответственности и приносить определенный результат нашей духовной жизни. Согласны с этим? И вот 4 вопроса. И может быть, сегодня я расскажу о себе по поводу всех этих 4 вещей отчасти, как смогу. Всегда времени не хватает. И первое, я вам могу сказать, когда я женился, правильно, женился, да? Когда я женился, а то я путаю вот эти вот 2 момента, я точно понимал, что это человек from heaven. С небес для меня. Я был в этом уверен. Друзья, которые пришли сегодня уже с женой или с мужем, про таких Библия говорит, вообще не надо тебе сегодня искать развода, если ты уже соединен, если ты разведена или ты там одинокая пришла, уже там отжила свою семейную жизнь. Бог говорит, не ищи мужа. Это не для тебя, для молодых людей. Шучу. Это для всех тех, кто внутри чувствует призвание стать чьей-то второй половиной. Так вот, когда мы женились, я был уверен на 100%, что за этим стоит Бог. Но это мне стоило терзания души. Это мне стоило достаточно таких, знаете, трудных моментов. Я доходил до такого состояния, что я, как Гедеон, пытался выбрасывать шкуры. Мне тогда никто не говорил, что это Гедеон и схема гедеоновская. Это Ветхий Завет, у меня есть Дух Святой, у меня есть дары Духа Святого, у меня есть Слово Божие. В конце концов, помазанные Богом люди, с которыми я должен контактировать, но никак не вот эти шкуры. Жребий – это не наш путь. Вот эти вот все жребии, которые выкидывались, вы посмотрите, это все происходило вплоть до того момента, пока не пришло крещение Святым Духом, до Деяния 2 главы. До этого бросали жребий, как-то что-то там, какие-то, чтобы что-то совпало, чтобы что-то как-то вот какое-то подтверждение. Например, я просил у Бога, говорил, Бог, если это от Тебя, пусть сегодня дождь пойдет. Если это не от Тебя, пусть сегодня там снег повалит. Я всякие глупые просьбы у Бога просил. И дошел до такого состояния, когда я даже однажды ляпнул перед Богом и сказал, Бог, ну если это от Тебя, если это Твое, дай мне вот такое четкое понимание. Она сама тогда подойдет ко мне и скажет, вовремя остановился. Вовремя вот я вот в этой схеме остановился. И знаете, я пришел к такому моменту, когда однажды я молился, искал лицо Божие, и я увидел видение. Это было невероятно. Это вот так действуют дары Святого Духа. Я увидел, что я стою, проповедую перед большой толпой англоязычная аудитория, большая толпа людей. И рядом со мной стоит женщина, которая меня переводит. И я понимаю, что я много лет являюсь мужем этой женщины, она является моей женой. Это была Алина. И знаете, вау, это откровение, да? И знаете, вот, простите, пожалуйста,
вот эти вещи, когда тебе трудно, когда что-то идет не так, когда тебе дьявол приходит и в ухо заливает о том, что с этим человеком у тебя никогда ничего не срастется, когда характер на характер, когда нашла коса на камень, да хоть как называйте, не сошлись характерами. У нас много раз такое состояние было, когда ты понимаешь, вообще не сошлись характерами. В этот момент ты вспоминаешь, что за этим стоял Бог. И раз этот человек from heaven, значит, небо поможет нам. Значит, все получится у нас. Значит, я буду обращаться к Богу, я буду делать какие-то правильные потуги, и все пойдет туда, куда надо. Уже скоро будет 30 лет, как мы в браке, мы счастливы, мы служим вместе для Господа. Но, друзья, до сих пор не случилось то, что я видел в далеком 94 году. Я еще ни разу не проповедовал в таком месте, где жена бы меня переводила. Я был в англоязычных аудиториях, переводили какие-то другие люди, но это была не жена. Поэтому однажды я приеду в какое-то место, и я буду говорить какие-то слова, она будет переводить меня, я буду говорить: друзья, вы сейчас свидетели исполнившегося пророческого или, скажем так, небесного послания для этой семьи. Это случилось. Есть вещи. Когда, я помню, мы в 2013 году приехали в Бишкек, была такая ситуация, я встречал разных людей, и они смотрели на меня и говорили: вау, ты что тут делаешь? Вы же в России. Я говорю: да, в России. А что, не получилось? И знаете, no, что вы не говорите? Они как будто бы, вот было такое чувство, что они радуются, и тут такое прям вдохновение. Что не получилось в России? Я говорю: да все получилось, все классно. Брат, спасибо большое за заботу по красоте. В России есть вот это, есть вон то, есть 3, 10, 15. Но Бог сказал приехать сюда. И вот такие округлившиеся глаза. Важно, чтобы Бог тебе сказал, если ты сегодня собрался уезжать в землю обетованную, в Америку, к примеру. Важно, чтобы за этим было четкое указание Божие для тебя. Тогда ты преуспеешь со Христом. Есть люди, у которых такая философия, они говорят: да куда бы я ни поехал, меня Бог везде благословит. Может быть, maybe. Я тебе заранее говорю на том языке. Maybe not. Who knows? Но я могу засвидетельствовать, есть куча людей, которые пропустили волю Божию для своей жизни. Да, у них есть вот такой бутерброд, и у них там 3 слоя мяса вкусного. И он кушает, по-американски разговаривает, или там на любом другом языке. Я не хочу никого цеплять, у меня вообще нет такой цели. По-бразильски разговаривает, а по-португальски. Счастливый вроде бы, но ты понимаешь, когда ты взвешиваешь какие-то вещи из Слова Божьего, когда ты взвешиваешь какие-то вещи из того, что для этого человека было предложено Богом, он пропустил это. Поэтому важно нам любое наше резкое движение, когда ты замуж выходишь или женишься, когда ты куда-то уезжаешь, когда ты в какую-то профессиональную карьеру себя посвящаешь, когда ты занимаешься каким-то трудом для Христа, важно знать, что за этим стоит сам Бог. Тогда ты будешь счастливым, преуспевающим, и тогда ты сможешь принести тот самый плод, который будет пребывать даже после тебя. Так вот, возвращаюсь к этой истории. Я встречал этих людей, и я потом слышал разные домыслы. Разные домыслы, почему мы в 2008 году уехали в Россию, почему с нами это случилось, что нас выжили, что нас вынудили, что я там обиделся на кого-то, что я вообще бунтарь, потому что не захотел под чьей-то властью находиться, что я там такой, что я сякой. На самом деле ситуация началась гораздо раньше. Вам интересно вообще это? А то, может быть, просто остановимся на этом и будем о других вещах говорить. На самом деле все гораздо проще. За всем тем, что было в 2008 году, когда мы уезжали в Россию, и за тем, что произошло в 2013, когда мы вернулись из России, стояла одна личность, имя которому Господь Иисус Христос. И в 2001 году Господь Иисус Христос начал говорить со мной и с моей женой о нашей будущей судьбе, о судьбе нашего служения, о судьбе там, нашей семьи в 2001 году.
И это было драматичным образом. Это происходило, знаете, вот в таком в культовом месте, в достаточно культовом месте. Город Екатеринбург, Плотинка. Это место, где по субботам собирается вся крутая молодежь этого города. И мы совершенно случайно, мы летели в Ижевск, совершенно случайно попадаем в этот город. Там у меня жил друг, и он говорит: я найду вам место, вы сможете переночевать и потом спокойно уехать в Ижевск. Погостите у меня. И он встретил нас, показал нам разные места и говорит: классное время вы сегодня сможете провести, если вы пойдете вот в это культовое место в Екатеринбурге, Плотинка называется. Он показал, как идти, что там будет. И мы пришли. Это была суббота вечер. И там такой мост, и внизу под мостом забетонированная огромная территория. И на этой территории тусит молодежь, огромное количество молодежи. И когда тепло, они выставляют оборудование, там куча уличных музыкантов, кто-то танцует, кто-то поет, кто на что горазд. И в тот момент, когда я стоял, облокотившись на поручни этого моста, я услышал внутри себя Слово Божие. Это то, что записано в Евангелии от Луки, то, что записано в Евангелии от Матфея. Это то, о чем мы сегодня говорили уже и за что молились. Я услышал слово: жатвы много, а работников мало. И я как будто бы своим сердцем увидел гигантскую страну, 140 миллионов населения, огромные территории, сотни тысяч сел и десятки тысяч городов, больших и малых. Огромное количество людей, которые сегодня не знают Спасителя, которые не знают сегодня Божьей любви. И Бог мне сказал вот из этого места Писания, Матфея 9 главы, Он сказал: жатвы много, а работников мало. И я тогда услышал такое слово внутри себя, что у Бога есть план для этой страны. И со всех окраин бывшего Советского Союза Бог будет находить людей, которых Он будет отправлять работниками на эту территорию. И это будут люди из Украины, из Молдавии, из Прибалтики, с Кавказа, с Кавказских республик. Это будут люди со Средней Азии. Это будут люди отовсюду, которых Бог призывает сегодня служить этому погибающему народу, этой погибающей стране. И это будут люди в разных городах и в разных селах. И Бог мне сказал тогда, это было невероятно. Помните, как я рассказывал про Китай? Я на молодежке об этом говорил. Когда ты слышишь Слово Божие, как будто бы все внутри тебя начинает наэлектризовываться, как некоторые говорят, мурашки бегут. И ты понимаешь, что что-то сверхъестественное стоит за этим. И Бог сказал: однажды я пришлю вас в эту страну, чтобы вы вложили свою лепту в спасение этого народа. И с 2001 года периодически мы забывали об этом, потому что мы никогда не чувствовали себя частью России. Мы понимали, мы азиаты. Мы были заняты большим трудом, в котором мы находились, но год за годом вот это вот воспоминание или вот эти вот мысли о том, что Бог однажды собирается отправить нас в Россию, они становились все ярче, и однажды Бог просто стал побуждать молиться, начать за это. Просто молиться за это откровение, ходатайствовать, говорить: Бог, пусть это будет Твое время, пусть это будет Твое место, куда Ты хочешь нас отправить. Согласитесь, важно быть в правильном месте, в правильном городе. Конечно, все хотят быть в Москве, потому что 99% денег, наверное, там. Но ты же не за деньгами едешь, не на заработки едешь, ты едешь туда, куда Бог тебя посылает. И так важно это сделать в правильное время. Иногда мы получаем какое-то откровение. Важно, чтобы это откровение мы совершили или сделали в правильное время. И на протяжении скольки-то лет мы стали молиться за это. Я разговаривал с людьми. Были люди в моей жизни, которым я доверял. И я им говорил: вот у меня вот есть вот такое видение, понимание того, что однажды Бог нас вышлет, потому что это наше призвание. И я помню слова этих людей, которые меня вообще разочаровали. И немножко, знаете, вот, простите, пожалуйста, не всегда люди, которые нас окружают, могут адекватно реагировать на какие-то вещи. И не всегда люди могут правильно отреагировать на какое-то видение или откровение, которое мы имеем в нашей жизни. Поэтому важно, чтобы ты окружил себя правильными людьми, которые по-настоящему двигаются за Христом, которые по-настоящему готовы сегодня оставить все для того, чтобы исполнить волю призвавшего.
Я помню, эти люди меня как обухом по голове каждый раз сшибали. Они говорили, ну прежде чем куда-то поехать, надо большую финансовую базу здесь построить, какой-то бизнес себе здесь замутить, чтобы это тебя как-то кормило, чтобы вот каким-то образом ты от этого питался и не сдох с голоду там. Но я верю в одно, если Бог тебя куда-то посылает, по-настоящему Бог тебя куда-то посылает, Он тебя обеспечит всем необходимым. Аминь. Если Бог для тебя кого-то приготовил, через этого человека, Он необходимые, может быть, недостатки твои будет покрывать и необходимые минусы в твоей жизни превратит в плюсики. Аминь. И люди мне давали по рукам. Я понимал, что может быть не время, может быть надо на потом оставить это откровение. Но чем дальше, тем больше оно звучало в моем сердце. Я постоянно вспоминал это место. Огромное количество молодежи, огромное количество неспасенных, совершенно погибающих людей, которые нуждаются в делателях. Я помню этот драматичный момент, когда в нашу жизнь фактически ворвалась Хайди Бейкер. Я встретил ее. Так интересно, что мы должны были ее встретить в аэропорту, а я встретил ее в гостинице «Хаят», потому что нам дали совершенно другие даты. Эта женщина прилетела из Мозамбика через ЮАР, мне кажется, через Турцию, я уже не помню точно ее маршрут, и она летела почти сутки, добиралась до нас, но ее офис перепутал даты. И они нам дали даты вместо, например, 15 мая, дали даты 16 мая. И вот мы перед 16 мая ждем, когда наступит правильное время, и нам вдруг из их офиса поступает сообщение о том, что уже давным-давно она, оказывается, сутки назад прилетела в Бишкек и где-то болтается в этом городе. Она никого здесь не знает. Тогда не было такой вот связи, когда ты можешь просто 2 сообщения написать, и уже все будут знать о том, что ты потеряшка, и тебя кто-то найдет обязательно. И мы в шоке, у нас была паника, мы не понимали, человека Божьего мы не встретили в аэропорту, это раз, и этот человек уже сутки где-то завис в нашей стране. И у Алины вдруг хватило мудрости, не знаю, это был Дух Божий, она начала обзванивать гостиницы, и буквально 1-я или 2-я гостиница, куда она позвонила, это был Хаят. И она говорит, вот есть у вас такая женщина вот с такой фамилией, с таким именем? И ей говорят, да, есть, приехала вчера, сутки, вот она не выходила из номера, что-то там делает. Мы примчались в Хаят, мы ворвались, можно так сказать, там в этот Хаят, давайте эту женщину, зовите ее, там, пустите нас. И знаете, единственное, о чем мы думали, лишь бы она нас там простила и не злилась на нас. И выходит такая счастливая женщина, которая говорит, слава Богу, Бог мне дал сутки отдыха. Это было время наслаждения Его присутствием, и такая свежая, счастливая. И мы смотрим на нее, говорим, как ты вообще в Хаяте оказалась? И она говорит, когда я ехала, вообще, говорит, я приехала в аэропорт в Манас, посмотрела налево, направо, никто не встречает, никому не нужна. Ну, у нас же бравые таксисты есть, коршуны мы их называем, которые говорят, довезем хоть куда, лишь бы денежку платил. И они ее, видимо, в машину посадили, куда ехать? Бишкек. Она же помнила место, куда она ехала. Бишкек. Но они ее везут в Бишкек. Она говорит, я когда заехала, увидела большую рекламу на билборде Хаята. А она таксисту говорит, Хаят, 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 Хаят. Он привез ее в Хаят. Знаете, когда эта женщина села ко мне в машину, и она начала какие-то вещи рассказывать, и у меня было непередаваемое чувство, будто бы я посадил Иисуса Христа рядом с собой. И будто бы я еду и везу самого Господа Иисуса Христа. Маленькая женщина, щуплая из какой-то Африки, которая говорит на каком-то странном языке, как мне казалось, вообще непонятным для меня. И это понимание того, что ты везешь самого Иисуса, присутствие Божие было невероятное. И я уже рассказывал о том, что на этой конференции я снова пережил встречу с Духом Святым, который мне сказал, что я занимаюсь вообще не своим делом. Что Бог хочет меня отправить сегодня в то место, куда Он приготовил для меня в Российской Федерации. И мне нужно собрать всю мою семью и оставить даже ту церковь, которая сегодня есть, оставить служение в этой церкви полностью, попрощаться с людьми, с которыми я служил, и начать совершенно отдельное служение, которое будет нравиться Господу Иисусу Христу, и за которым будет стоять Господь Иисус Христос. Это было четкое понимание с небес, это было переживание Бога. И я помню, когда мы прощались
мисс Хайди Бейкер, она должна была уехать в Мозамбик. Я ей сказал, знаешь, мы понимаем, что нам надо уехать в Россию. И она посмотрела мне в глаза, и она сказала, это будет вам стоить всего. Бог посылает вас сегодня туда, но это будет стоить для вас всего. Я думал, ну ладно, всего это, это, видимо, то, что мы имеем, там, машина, дом, обеспеченная там какая-то жизнь, может быть, позиция, какие-то погоны религиозные. Я думал так, я на это надеялся. Но когда я сделал решение уехать, когда я сделал решение попасть туда, куда Бог меня призывает сегодня, это реально мне стоило всего. Потому что полетели комья грязи в спину, потому что люди начали домысливать за тебя и придумывать за тебя всякие истории, которых не было. Люди стали тебя обвинять в вещах, которых никогда вообще не существовало. И те, кто были друзьями, превратились в врагов. Те, которые были сослуживцами, они не захотели ничего общего с тобой иметь. И мы приехали в Россию, помню, нас было 5. Я, моя жена и 3 детей. У нас было 5 клетчатых сумок. У нас было 5 и 100 килограмм груза на 5. И это было смешно. У нас не осталось здесь, в этой стране на тот момент, практически за исключением некоторых людей, Каракольской церкви, слава Богу, не осталось практически ни одного человека, с кем мы когда-то поддерживали отношения, кто там, как нам казалось, любил нас, кто был нашим сослуживцем, с кем мы вместе что-то строили. Это были все люди, которые оказались все против тебя. И все, что тебе казалось было твоим наследием, все буквально, оно потерялось за один день. И мы приехали в Россию, мы начали совершенно жизнь с нуля. Но знаете, перед тем, как приехать в Россию, я уже говорил о том, что я слышал Слово Божие. Бог мне сказал четко через место Писания. Потом Дух Святой не один раз напоминал мне это видение, это понимание, что нужно туда уехать. И это было, как я уже говорил, на конференции драматичным образом. Потом люди подтвердили это призвание. Но знаете, что самое интересное? В один прекрасный момент, перед тем, как нам уехать, перед тем, как нам решиться, это было непросто. Потому что ты начинаешь жизнь заново. Ты молишься за это, ты вынашиваешь это внутри твоего сердца, и ты нуждаешься в том, чтобы какое-то небесное подтверждение к тебе пришло. И я помню, у нас на собрании, в собрании, где мы собирались, по субботам было время поклонения. Просто мы собирались поклоняться. Никто ничего не говорил. Кто-то мог молиться со сцены, но в основном это было время, когда было поклонение, и люди стояли на коленях, кто-то лежал на кафеле, кто-то сидел на своем стульчике. Люди просто искали Божьего присутствия. Это такое непередаваемое время, когда ты можешь соприкасаться с Богом, с Его присутствием. И я помню, когда я лежал на этом кафеле, у нас там были коврики такие красивые постелены, ко мне женщина одна подползла и говорит, я вижу, Бог мне сейчас дает слово. Это было слово мудрости. И она говорит, я вижу, что до Рождества вас не будет в Бишкеке. Вы уедете. Бог посылает вас в Россию. Она ничего не знала. Она не знала мои терзания сердца. Просто через дары Духа Святого этого человека использовал Господь для того, чтобы подтвердить мне определенные решения, которые мне необходимо было сделать. И у меня было непонимание того, куда мне ехать. И у меня были разные мысли по поводу разных городов. И один из городов, о которых я думал, это был Екатеринбург. И мне помнится так, что именно она и подтвердила, что это то самое место, куда посылает вас Господь. Самое-то интересное, когда мы приехали, это был 2008 год, а в 2009 году с нами произошла невероятная вещь. Мы узнали совершенно случайно о том, что наш сын, он болеет лейкозом. Я находился под таким прессом. Дьявол мне говорил, ага, может быть, это неправильно то, что ты уехал в эту страну. Может быть, это неправильно, что ты там уехал из того места, где ты служил. Может быть, это неправильно, что-то пошло не так. И в один прекрасный момент это настолько сильно терзало меня, я начал общаться с онкологами. Моему сыну это был Лука. Сегодня это человек-профессор. Я сегодня ему говорил, что я думаю, это его призвание стать профессором. На нем просто написано, что он профессор. Когда он надевает свои круглые очки, ты думаешь, либо профессорский сынок, потом вспоминаешь, кто его отец, думаешь, нет, скорее всего, это будущий профессор.
Но когда ему было вот 6 лет, это был июнь 2009 года или конец мая 2009 года, и мы узнали о том, что у него 4-я стадия убийственной болезни, и этот ребенок попал в реанимацию, и ты борешься за его жизнь, и у тебя терзание сердца, выживет или не выживет, у тебя терзание, что будет дальше с этим ребенком, какая судьба ждет этого ребенка. И я помню, как вот я уже говорил, что меня терзали мысли, может быть, я неправильно поступил. Я помню, я встретился с онкологами, я стал расспрашивать их, для меня это было важно. Я стал спрашивать, я говорю, а когда эта болезнь в нем появилась, когда она вот свой зародыш запустила? И мне врачи сказали, да еще до того момента, как вы приехали в Россию. Эта болезнь прогрессировала шажочек за шажочком. Сначала 1-я стадия, и потом погнали. 1-я, 2-я, 3-я, 4-я стадия. Это не продукт нескольких недель. Это продукт нескольких месяцев, может быть, даже десятков месяцев. Эта болезнь потихоньку прогрессировала. И она говорит, вы привезли сюда несколько месяцев назад уже больного ребенка. Но суть не в том, что мы привезли больного ребенка. Суть в том, что когда я лежал на этом коврике, и когда эта женщина подползала ко мне, и когда я получал все эти слова, эти понимания того, куда мне ехать, когда мне нужно ехать, у меня было четкое слово, чтобы я собрал всю свою семью, не оставлял никого на потом. Иногда же мы как, уезжаем куда-то, думаем, сейчас поеду, пристроюсь, обустроюсь, потом детей заберу. Я имел четкое слово, собрать всю свою семью и ехать в город Екатеринбург. Потом прошло время, мы боролись за его жизнь, мы победили. Слава Богу, сегодня этот человек 1-й курс медицинской академии заканчивает и, скорее всего, станет онкологом. Но суть не в этом. Суть в том, что Бог знал, когда Он какие-то вещи драматические говорит нам в нашу жизнь, нам нужно быть просто послушными для того, чтобы чья-то судьба решилась, для того, чтобы кто-то не умер, для того, чтобы что-то открылось, что-то началось. Нам нужно научиться быть послушными тому, что говорит нам Бог через вот эти 4 инструмента, о которых я говорю. Друзья дорогие, сегодня любое наше телодвижение, любое резкое движение, мы должны вместе с Богом это решать, потому что за этим может что-то стоять, или за этим, наоборот, может там разрушиться чья-то судьба, может быть, даже наша судьба, если мы будем делать резкие движения, за которыми не было Бога. Когда ребенок выздоровел, потом мы поняли, что эта болезнь уже никогда не вернется к нему, нам объяснили, почему это произойдет, потому что ему сделали пересадку костного мозга. Мы стали анализировать какие-то вещи. И вы знаете что? В 5 лучших клиник Европы в тот момент входила эта клиника, детская клиника в Екатеринбурге. Бывший губернатор этой области, он построил ее на деньги бюджета, я не знаю точно какого там, либо Свердловской области, либо федерального бюджета. Он построил ее на деньги бюджетные. И было сделано это австрийцами, было сделано это по их технологиям. И что самое интересное, для всех жителей Екатеринбурга лечение в этой клинике было полностью бесплатное. На нас было потрачено около, наверное, 250-300 тысяч долларов. Если бы дело коснулось в тот момент лечить нам нашего ребенка, если бы мы попытались его лечить в то время здесь, был бы сегодня у нас профессорский сынок в доме? Большой вопрос. Если бы мы уехали в любой город, Сочи, например, знал бы прикуп, жил бы в Сочи. Многие хотят жить в каких-то местах, которые нам нравятся. Некоторые люди говорят: Денис, куда бы ты поехал жить? Я говорю, если бы мне Бог позволил, если бы я сегодня знал точно, что Бог за этим стоит, я бы уехал в Австралию, конечно же, жить. Но я сегодня в Кыргызстане, потому что Бог мне позволил и хочет, желает, если правильно сказать, чтобы я был здесь, поэтому я здесь. Надеюсь на Его Божию благодать, что мы здесь не случайно. Когда ты понимаешь, что Бог тебе что-то говорит, делай. Когда Бог тебе вкладывает какие-то вещи, делай. Лучше ошибиться, но начать что-то делать, чем потом всю свою жизнь кусать себе локти и понимать, что ты упустил волю Божию.
Бог тебе предлагал, Бог тебя побуждал, Бог тебя двигал в какую-то сферу, а ты просто забоялся. Есть куча разных вещей, через которые Бог может нам что-то подтверждать. Есть куча разных вещей, через которые Бог может нам говорить в наше сердце. Просто будь для Него открытым. Если ты сегодня не живешь в каком-то явном грехе, если ты сегодня не живешь в каком-то противоборстве с Богом, если ты сегодня не живешь как человек, который посвящен этому миру, потому что Библия очень четко говорит, любящие мир, они становятся врагами Богу. Вот если ты не живешь в таком состоянии, знай одно, Бог, и Он в этом заинтересован, Он будет с тобой разговаривать. И Он найдет 100 возможностей, чтобы тебе открыть свою волю, чтобы тебе открыть свои пути. И просто будь послушен Ему. Друзья, так приятно, когда мы сегодня строим церковь. И эта церковь сегодня связана не с Денисом, не с его откровениями. Когда Денис тебе приходит и говорит, тебе надо за ту женщину, на той женщине жениться. Тебе надо поехать в тот город, тебе надо зарабатывать вот здесь деньги, тебе надо то, тебе надо то. Когда какой-то человек тебе указывает. Как классно, когда мы сегодня как церковь можем соединяться с главой. Нам не нужен посредник, у нас уже есть один посредник, Иисус Христос. И Он знает, что нам нужно лучше. И наша ответственность узнать, увидеть, получить и просто быть этому послушным. Аминь.